Приветствую, друзья! Мы на канале ZX Powerworks. Хочу поделиться своим опытом сборки данного проекта. Это Honda Dio 28 ZX. Но не совсем обычно, установлен 125 кубов, водяное охлаждение, и все это на родном картере. Некоторые из вас, возможно, уже видели этот скутер на Авито, и поступает немалое количество вопросов разной категории. Поэтому решил записать серию роликов. Постараюсь рассказать о каждом этапе сборки более подробно. Почему я вообще решил все это провернуть? Еще года 3-4 назад я увидел на ютубе этих ненормальных тайцев, которые летали на драговых Дио. Мне стало интересно, неужели можно такой чертолет собрать на родном двигателе? В общем, я загорелся, появилась мини-цель, скажем так, и перед этим сезоном я покупаю 28-ю Дио Новороссийске. Вот так она выглядела, как у вас на экране. Двигатель на тонком валу, ответка приварена. Короче, можно сказать, что она была убитая. То есть поездили на ней уже нормально. Но при этом мотор ни разу не половинили. При разборе много где была паутина, пыль, видимо, наверное, долго стояла где-то. Видео, как я все разбирал, у меня нет. Да и в принципе у меня мало материала, потому что я не планировал что-то выкладывать. Ну и, соответственно, после разбора, чистки, мойки приступил к расточке. И сейчас покажу, как я это делал. Но перед этим небольшой обзор на детали, что я вообще ставил. И сразу извиняюсь за формат видео, потому что, опять же, повторюсь, я не планировал что-то выкладывать и отправлял эти видео своим знакомым. Изучая рынок, выбор пал именно на этот комплект, потому что здесь все в сборе. Покупать отдельно колено, корни, ЦПГ выходило дороже, потому что на Алишке платишь за доставку за каждую позицию, даже если все товары с одного магазина. Плюс хотелось более-менее нормальное качество, и этот комплект вышел мне в 61 тысячу. Что мы имеем? Коленвал в диаметре 79,5 мм. Ход его 53 мм. Далее ЦПГ. Диаметр обоймы 54,5 мм. И обратите внимание на обойму. Вот как она выглядит у них на сайте. То есть она доработана под впуск, под все окна продувочные, а по факту приходит совсем другое, и мне пришлось ее допиливать самому. Так, тут ремень такой, какой-то типа крутой банды или что-то как-то так, или бандо, как он тут. Сколько он тут? 659, 17, 28. Ну это эти мне сказали так брать. Этот. Ну там редуктор, пружина на 2000, ручки вон синие, баночка вот такая 400 рублей на Алиэкспресс стоит для антифриза. Ну это сцепление, ручки тут лежит нулевик, и тут у меня что там, ну и тут колокол, зеркала, грузики 7 грамм. А, вот, кстати, сальник, который на толстый вал. Вот, видишь, он какой. Совсем малюсенький. Но он без пружинки, короче. Вот в этом проблема, что я думаю, его ненадолго хватит, потому что он без пружинки. Ну вот, короче, такие пироги. Ответка, вариатор. И вот такой я заглушку вот такую взял. Хер знает, почему не ТВХ, почему-то вот это взял. Потому что две резинки типа. Карп я взял а-ля Кехин, китайский, там что-то за пару тысяч рублей.
ПВК-30, но он отлично себя показывает, к нему вообще вопросов нету, и кто говорит, что там у них что-то не получается, скорее всего, они просто не умеют настраивать. Тут выдумывать ничего не стал. Подсмотрел на ютубе у самодела и решил сделать так же. Купил фрезер по дереву, для него фрезы по металлу и по шаблону растачивал. Ну что, вот так вот это выглядит. Пластину железки мне не смогли сделать, пришлось делать из дерева. Вот уже выточил. Вот такая фреза у меня. Тут подшипнички стоят, чтобы они упирались как раз вот сюда. Вот. Ну и все. Такая вот история получилась. Короче, рассказываю. Вырезал я первый раз. Херак, ставлю коленвал. А он не подходит. Вот. Пришлось, короче, еще растачивать больше. До 81 миллиметра. И растачивать в картере. В итоге открылись вот эти резьбы. Вот. И это прям на грани. Вот. Сейчас буду делать вторую половинку. Это была только первая. И это жесть, конечно. Дело не быстрое. Итак, две половинки расточены. Здесь не стал открывать резьбу. Я вставил подшипник, вставил коленвал. И, в принципе, зазор нормальный. Вот. Здесь вообще еще больше зазор. Но здесь сами по себе стенки толще. А здесь тоньше. Поэтому здесь не стал сильно углубляться. Ну, в общем, вот так. Теперь надо их соединить. И вырезать под цилиндр. И под продувочное окно отверстие делать. Итак, спустя 500 миллионов лет я наконец-то расточил под цилиндр. Вот так это дело все выглядит внутри. Короче, сделал вот такую пластину и по ней пробовал делать. Но в итоге по ней получилась херня полная. В итоге просто прикрутил алюминиевую прокладку и по ней обвел и просто фрезером вырезал, стачивал, пока маркер не кончится. А вот эту херню потратил, наверное, часа два, короче. Пытался сделать шаблон, но они просто ломались, когда я пилил. И все. Так что, короче, в итоге просто расточил по маркеру. И все, сейчас вот еще надо под продувочное окно вырезать. Ну и все. Короче, вот финиш. Я домой. Вот так под окном. Короче, такие дела. Так, в следующей серии сниму мотор. Расскажу, с какими проблемами пришлось столкнуться. Почему половинил картера еще раз. Почему окна не открывались полностью в мертвой точке поршня. Как пришла идея переделать джиса трубу под сакс. Какие были проблемы с редуктором. В общем, расскажу про то, чего я не нашел на просторах интернета.